Скажите, много работы у вас? Нет, нормально. Нормально? Да, конечно. Когда сделаете дорогу-то? Что как? Дорогу, когда отремонтируете? Это чуть-чуть русский разговаривает. Чуть-чуть разговаривает. Нормально, здесь все нормально. Все дорогу нормально. Шефу нормальный, здесь нормальный. Все нормально. Все. Вы от какой организации? В какой организации? Промтехника 2. Промтехника 2, да? Да. Со скольки до скольки работаете? Во сколько начинаете работу и во сколько заканчиваете? 8 работает, это 7